Офигеть, это шоколадный брауни за 4 минуты настолько вкусный. Я готова питаться только им в порции всего 150 калорий. Для его приготовления тебе нужно соединить всего 3 ингредиента. 1 яйцо, 2 столовые ложки какао, 1 банан. Все взбить в блендере и отправить в микроволновку на 4 минуты. Пока ты чистишь зубы либо наносишь маску, у тебя уже готов вкуснейший брауни. Красиво украшаем. Я смешиваю сакзам, какао и йогурт. Выкладываю свежие ягоды, либо просто сверху намазываю греческим йогуртом и посыпаю замороженной малиной. Девочки, ну как же это вкусно. И пресс останется сухим.